Привет! Сегодня мы снимаем формат 20, дефолт карта с модами, если что. Да. Сегодня первая часть, как мы начинаем разв... развиваться на этой карте. Да, сегодня первая часть. Она пока что загружайте. Сборка 3, ой, 4 гигабайта. Так, это у меня самое первое. Ну, чуть-чуть я тут поиграл, короче. Вот. Ага, Ось. Чуть поиграл. Так скажем, сейчас пройдем. Все, потом я говорю, пофиг. Такий собі МТЗ, чтобы мне можно было орати на, на огороде. Меня один там огород треба взяли. Всего мне первая часть. Что в описании е, це. Напишите скільки вы хочете частейшего, ви вийшли. я в сообществе напишу сегодня. Зараз я їду, щоб поставити робочого на, на величкий тут, щоб він прорав мені огород, а то зараз сам не можу. Ну, У мене і так зараз час є, все-таки і на друге щось. Найміте тут роботи? Опек. Так, все. О, я тут Но мне не трогаю. Требует... Сейчас. А не требует... особенно не какие-то Ну, для начала тут Я просто тут... Она тут заработает трошки гроша. вот, поехал в себе Ну, продал его. Купить страх комбайна супер. Ну, на нём, на нем сейчас. Я его сам там... Так, подъезжаем дальше чуть-чуть. Что это за сам? комбайн. Сейчас. Подождите. Потом надо, чтобы на это 25 подъехать чуть-чуть. Ай. как подъезжает. Чуть-чуть переехать. О, погнали, Все есть. Сейчас куда-то поедем продавать. Нравится такие видео, лайк. Мне нравится что... все видео, просто мне лайк. Не пожалею потому все равно у надо будет дальше выходить в части, если вы набираете на этом видео 20 лайков, выходит на часть. за 3 дня. Но вы можете и бежать. Так, ну что там уже загрузилось? погнали. Сейчас давайте я сейчас поставлю на э, комбайнах и работаю пока что. Пока я вот еду туда, бо две стоять просто не буду. Так, пошли на эту Убираем. Покашай, покаша, покажи. Мы выдвижаем на тексте. И я начинаю работать, а я пока что поводу видвязи. Надо видвест тоже, чтобы мы людям было. Да. Цель. Так. Изжаю нас сюда осторожнее. Блин, прох скользить троп. Давай, давай, давай. Крупный с Может я тоже сделаю свою сборку на дефолт карте или вообще Ну цены сейчас буду что я вам хочу для этого знать частей тут отрожки. Ну, сколько вы хотите. Серии, то есть. Ца, если что, первая серия. Так, ну что, поехали. <говорит> так, Mm-hmm. Так, поехали. Сюда. Да, трактируется, Татьяна, хорошо, но просто, что он слабенький. И как больше они не слабый, слабоватый Так. Моя да, уже светло-брюдовая. Смотрите, самая высокая графика Я поставил себе даже телефон прям хорошо так... Телефон вообще там на всю стол. Так что поставьте мне за лайк. А что ж ты чтобы я знал? Музыка этого. Надо купить. вот. Vale. реально просто прикольно видите это такой на самый высокий то видите прикольно все так светит вот вы нас брать, у нас он видео, о, здесь, Примерно. 10-20 лайков. То я выпускаю... Дружище. Э, Дружище. Если что, я меня не постараюсь не удалить. Потому что я буду знать, что я буду... Дальше все повторяю. мы приехали? Давайте мы поднимемся. Может тут есть камазы есть? Ну, да, есть у как бачите. Угу. Да, есть. Но знаете, что мы можем взять КАМАЗа просто? Урала там, И на Уралу это все возить, а не на тракторе. Потому не знаю. Но... Мне кажется, так будет только лучше а просто. Но... Сейчас мы подумаем, сколько эти КАМАЗы стоят. Смотрите, Урал. Урал у нас 17 тысяч. А если мы возьмем... А если мы возьмем отца за 14, то тоже за 14. 20, то тут КАМАЗы вообще недорогие. Можем даже любые сейчас взять. Ну, пока что я Пока что на этом тракторе поеду. Ну, потому что не надо, сразу спешить, это все. Так. видимо, где он пока что. Ну, трактор пока что пьяный, не слышал, потом, там до сих пор у нас будет здесь 200 тысяч, э, но... Ну, то мы его уже продадим, потому что для чего интересно нам потом. Мы купим уже новую технику, какой-то новый опять трактор, такой же. Э, может, за них 30-м мы продадим, то и купим вот. Будем там травой заниматься, не знаю, блин. Так что, пацаны, кто-то если может, то есть, так. Приятного... А, и... Приятного вам аппетита. Приятного вам аппетита, конечно. Потому что так. просто ну проходит до конца. До Другій серії ми точно ще побачимся. Так що ще, з вами я не прощаюсь. Так что всем пока, поставте на це відео, багато лайків. І если хочете, пишіть коментарі. Всім пока.